знаете, вы очень даже милая. Кстати, сколько вам лет? А кто, мальчик или девочка? Мальчик! А он где? А он взял мяч и ушел. А тогда давайте, давайте родим девочку. Бездельница! Дермоедка! Гонят серые жизни по стандартному кругу друг за другом. Он еще в актерском смысле пытается вжиться в роль. Оттуда, вот тихо, будет слышно на камере. Там петухи, куры. А ему сейчас актуально. Нашел, что сказать. Он репетирует роль петуха. Ну, я, в принципе, понял, как они делают. Сказки. Хоть понял. Сезон и закрыт у нас театральный, но театр всегда работает. Вот. Электровоспитатель лжет гораздо лучше, чем я. Его натруженный рот рождает такое, что мама моя. Мой воспитатель суров. Здравствуйте, ребятишки, девчонки, мальчишки. А где внучка? Где моя внучка? Ребята, вы видели мою внучку? Потерялась? Здесь я, дедушка, бегу. Вот она. Ты почти что угадал. А сам-то ты не опоздал? Вот всегда так происходит. Дед вперед меня приходит. Кукареку! Московское время 8 часов. Я за временем слежу. Раньше всех я встать спешу. И будильника не надо. Всех в округе разбужу. Седьмое мая, набережная Верхнего пруда, город Димитровград, театр-студия «Портал». Так, кто у нас сегодня будет блистать на сцене? Викуся, что ты будешь делать, Викуся? Это для истории «Портал». Я буду петь. А ты будешь петь. Настюха, ты будешь что-нибудь? Я буду есть. Так, ты будешь есть. Но это, вот, собственно, основная тема «Портала». Сегодня мне принес не букет из белых роз, не тюльпаны и не лилии. Протянул мне руку ты, очень скромные цветы, но они такие милые. В одной поговорке была бы собака, а хозяин всегда найдется. И
И зачем тогда мудрить, скажут даже дети. Должен всех петух будить утром на рассвете. Должен... Смотри-ка, снег пошел. Они, наверное, хорошенькие, да? Еще бы. Самые красивые. Кажется, я их вижу. Я, наверное, совсем не собака. Что мне делать с собой, я не знаю. Не люблю потасовки и драку. Которым тосковал, мы знакомы от стен и до крыш. Снятся людям иногда голубые города. Кому Москва, ну, кому Париж. Красота, красота, пробила, даже на мужа все пролила, да муженёчек мой. Терпение лопнуло.